donc voilà, merci d'être venus si nombreux. Спасибо за то, что вы пришли в таком представительном количестве. Voilà, aujourd'hui on va essayer de rentrer un petit peu plus dans le vif du sujet, après la présentation d'hier qu'a donné Arnaud, notre directeur. Сейчас мы поговорим поближе о продуктах после той презентации общей, которую вчера делал Арно, генеральный директор. Voilà, donc aujourd'hui, en tout cas ce matin pour ma partie, on va rester essentiellement un peu en surface sur le plan technologique. Je vais juste vous donner une idée d'ensemble de la technologie et nous allons rester sur un terrain plutôt commercial et marketing. Мы в общих словах только поговорим о технологии в этой первой части и в основном сконцентрируемся на маркетинговых пунктах и маркетинге и продаже. Déjà, je vais me présenter. Вот это презентация небольшая, это Жак Ди Джованни. Voilà, donc je m'appelle Jacques Ди Giovanni. Pour le thème James Bond de MMS, il a fallu trouver un surnom. Donc moi c'est The Gambler, pour un commercial ça paraissait parfait. Это позывной у него игрок. Et donc voilà, je m'occupe en fait, je suis directeur commercial et marketing de Trina Audio. Коммерческий директор, коммерческий маркетинговый директор компании Trina. Voilà, donc mon champ d'action c'est l'Europe de l'Est, du Nord, l'Europe du Sud, l'Asie et l'Australie. Он отвечает за регионы Восточной Европы, Южной Европы, Северной и Азии. Donc voilà, pour ce qui est de mon parcours, j'ai un parcours essentiellement commercial. J'ai commencé avec une formation commerciale. Образование в основном коммерческое, бизнес-дипломы. Voilà, donc j'ai toujours été passionné de musique. Et donc j'étais à l'université pour faire de la musicologie. И также параллельно с бизнес-образованием получал музыкальное образование, музыкологическое, да, можно так сказать, в университете. Alors comme la musique ça ne m'a pas suffi, je voulais savoir un petit peu plus sur le son. J'ai aussi fait une formation professionnelle à la SAE à Paris, une école d'ingénieur du son. Также прошел специальное обучение в школе звукоинженеров в Париже. Voilà, et j'ai travaillé pendant quelques années derrière la console en studio en tant qu'ingénieur du son. И несколько лет проработал как звукоинженер за направлением. Voilà, ensuite plus tard, pour faire vite, mon passé de business m'a rattrapé et j'ai travaillé pour Avid Technology. Также работал как коммерческий представитель в Avid Technology. Voilà, donc je ne sais pas si vous connaissez Pro Tools, c'est une des stations qui est le plus utilisée aujourd'hui dans les industries. Это компания, которая делает Pro Tools, программное обеспечение. Voilà, ensuite j'ai travaillé pour un distributeur de matériel audio pro en France et j'étais chargé de développer le département audio pro pour toute la France. Работал в дистрибьюторской компании, которая занималась профессиональным звуком. Alors mes particularités, mes combat skills, comme on dit. Боевые навыки, как у нас принято говорить. Voilà, donc golden ears, on va dire. Золотые уши. Je sais aussi faire des propositions qu'on ne peut pas refuser. Также умение делать предложения, от которых тяжело отказаться. Je pense être créatif, du moins j'espère. Надеюсь, что я также довольно креативный человек. Voilà, et je parle effectivement plusieurs langues. И я владею несколькими языками. Et mon travail chez Freenove, en fait, c'est de construire une image de marque autour du nom de... Моя задача в Trina это создание имиджа марки. Et bien sûr de développer le réseau de distribution. И развитие дистрибьюторской сети. Donc aujourd'hui on va parler de fidélité acoustique. Сегодня мы поговорим о высокой дальности акустического произведения. Essentiellement pour faire le rapprochement avec la haute fidélité. И его соотношение с КФ. Donc le plan, on va brièvement parler d'acoustique. Мы кратко обсудим основные
основные моменты, касающиеся акустики. Je n'aurais pas la prétention aujourd'hui de faire un cours sur l'acoustique, c'est juste pour vraiment poser les bases de la présentation. Это будут только базовые самые моменты, которые мы осветим для того, чтобы вы вошли в тему. Ensuite, nous allons parler des différents traitements acoustiques qui sont disponibles aujourd'hui sur le marché. Посмотрим на различные способы акустической обработки, которые сейчас существуют. Et ensuite, je passerai par une présentation de nos produits pour bien expliquer déjà ce qui nous a amené à faire ces produits et ce que chacun d'entre eux feront dans un contexte chez le client. Также мы поговорим о наших продуктах и то, что нас подвигло на выпуск этих продуктов. Ensuite, je parlerai de notre technologie, Мы поговорим о наших технологиях, les points forts de notre technologie essentiellement. о сильных моментах наших. Et ensuite, je céderai la parole à Arnaud Destiné. Затем передам слово своему коллеге Арно Дестине, Pour une écoute du système que vous voyez là, который проведет демонстрацию системы et pour aussi vous faire tout un déroulé de la mise en œuvre d'un système primaire. и который подробнее расскажет, как, собственно, производить настройку системы. Donc, l'acoustique. Акустика. Donc, on va juste parler de quelques définitions. Donc, déjà, l'acoustique est l'étude de l'ensemble des ondes mécaniques présentes dans les gaz, les liquides et les solides. Акустика это изучает значит, поведение механических волн, которые возникают в газе, в жидкостях или в твердых материалах. Alors, ça comprend évidemment les vibrations, Это включает также вибрации, le son, les infrasons, les ultrasons. инфразвук, ультразвук. Voilà. Ensuite, effectivement, l'acoustique, c'est aussi une étude scientifique du son, Это также научное изучение звука, en particulier de sa génération, de sa transmission et de sa réception. которое изучает звук на всех этапах, от его возникновения, передачи и восприятия. En gros, c'est le son généré par une source qui va à destination de l'auditeur final. C'est le son qui est généré par une source. Звук, который воспроизводится источником и в дальнейшем воспринимается слушателем. Voilà, et qui est destiné à un auditeur final. Alors, c'est l'analyse de l'effet total d'un son produit ou reproduit dans un espace clos, c'est ce qui nous intéresse le plus. Нас больше всего интересует анализ общего эффекта, который звук производит в закрытых помещениях. Voilà, c'est essentiellement dans ce domaine-là qu'on travaille. Именно в этой области мы работаем. Donc ça comprend le son direct, les premières réflexions, Включается изучение прямого излучения, первых отражений, les ondes stationnaires, стоящих волн et le temps de réverbération. и время реверберации. Donc, l'acoustique, c'est aussi les caractéristiques d'un espace, donc d'une pièce. Также акустика изучает характеристики помещения, пространства, Donc, ses dimensions, les différents matériaux qu'on va y trouver, les différentes formes. размеры, форма, материалы, которые использованы в строительстве. Voilà. Et c'est ce qui va déterminer l'audibilité et la fidélité des sons qui seront reproduits. И также определяется слышимость и точность воспроизведения звуков, которые воспроизводятся в этом помещении. Alors, sommes-nous concernés par l'acoustique? Donc évidemment, on sait tous que oui. Да, ну, являемся ли мы как бы вовлеченными в акустику? Естественно, да, на каждом шагу сталкиваемся. Et donc voilà, sur le terrain, on se rend compte que en haute fidélité, c'est pas quelque chose qui est encore complètement rentré dans les mœurs. En haute fidélité, c'est quelque chose qui n'est toujours pas présent dans la majeure partie des installations. То, что не всегда присутствует во время инсталляции, ну, не то, что всегда берут в расчет при инсталляции. Et pourtant, la pièce est un des éléments les plus importants dans toute la chaîne. В то же время комната является важнейшим элементом системы
высокой верности воспроизведения. Alors voilà, la pièce stimule, atténue certaines fréquences. Комната, она либо усиливает, либо ослабляет некоторые частоты. Elle va affecter l'image sonore. Она очень сильно влияет на звуковую картину. Et ce sont essentiellement les premières réflexions qui affectent cette image sonore. И прежде всего мы говорим здесь о первых отражениях. Puisqu'en fait, une première réflexion sur un mur latéral, par exemple, Например, первое отражение от боковой стены va parvenir à notre oreille avec un écart temporel trop petit entre le son direct et les premières réflexions. потому что звук от первого отражения от боковой стены с очень коротким промежутком времени, в отличие от прямого сигнала, доходит до нашего уха. Pour que notre cerveau en fait arrive à discerner les deux signaux comme étant deux signaux séparés. Для того, чтобы то есть этот промежуток времени настолько короткий, что наш мозг не может отличить, отделить один. Masquer les détails des enregistrements. И, естественно, это маскирует детали записи. Et c'est ce que un passionné de musique et de haute fidélité, donc un audiophile, va rechercher justement dans l'achat de son matériel. Естественно, вот эти детали, которые на записи, это одно из основных требований, которые энтузиасты аудио предъявляют к своим системам. Donc justement, ces audiophiles dédient un budget conséquent à une reproduction transparente du son, du moins une reproduction la plus vraie possible. Les audiophiles. Аудиофилы выделяют серьезные деньги, бюджеты на то, чтобы воспроизводить звук как можно более прозрачным. Voilà, ils vont choisir avec beaucoup de soin les enceintes, les amplis, le câblage, l'électricité. Они выбирают с большим тщанием колонки, усилители, кабель, питание системы. Et on oublie dans la majeure partie des cas que la pièce fait aussi partie du système complet de reproduction sonore. И в очень большом количестве случаев они забывают, что комната сама по себе является очень важным компонентом системы. Et en gros, ce que nous voulons tous, c'est écouter de la musique plutôt que d'écouter sa pièce. En fait. Ну и то, что мы советуем, это все-таки больше слушать музыки, чем собственную комнату. Ou de profiter de son home cinéma, d'avoir le meilleur son Ну, possible. то же самое относится и к системе домашнего кинотеатра. Donc, les traitements acoustiques qui sont disponibles sur le marché. Какие существуют способы обработки помещения? Alors déjà, la question à se poser, c'est comment réaliser un traitement acoustique efficace. Как сделать эффективную акустическую обработку помещения? Car il y a quelques années, on parlait d'acoustique passive, c'est ce qui est plus connu. Et aujourd'hui, il y a un nouveau terme en fait, dans l'équation, c'est l'acoustique active. Но тут мы сталкиваемся с двумя понятиями, это пассивная акустика и активная акустика. Donc l'idée aujourd'hui, c'est de détailler plus ou moins l'acoustique passive, de détailler l'acoustique active et de voir en quoi elle diffère et en quoi elle se rejoint. Мы сейчас рассмотрим, чем отличается акустическая акустика, пассивная акустика от активной и что между ними общего. Alors déjà, l'acoustique passive. Пассивная акустика. Alors par acoustique passive, on va entendre une acoustique traditionnelle. L'acoustique traditionnelle, ça nécessite l'intervention d'un acousticien. Пассивная акустика, она предполагает, что в работе принимает участие инженер-акустик, qui va réaliser sur plan en fait la pièce idéale. Который на плане спроектирует идеальную комнату. Un véritable design acoustique. То есть настоящий акустический дизайн. Donc il va faire attention à ce que la pièce ait des bonnes dimensions. То есть он убедится, что комната имеет правильные размеры нужные. Que les murs ne soient pas parallèles pour éviter les phénomènes d'ondes stationnaires. Что стены не параллельные
во избежание эффекта стоячих волн. Voilà, donc il va également faire en sorte que les matériaux soient différents et que les formes présentes dans la pièce soient différentes. Он убедится в том, что материалы они разные, имеют разные свойства, что они скомбинированы определенным образом. Voilà, on va faire en sorte que la pièce reste encore un petit peu vivante quand même, mais à absorber tout ce qui est néfaste pour la reproduction sonore. И именно он, его задача является определить, сделать так, чтобы комната оставалась все-таки такой не переглушенной, да, и как бы негативные моменты они исчезли, а позитивные оставались. Des diffuseurs, des bastraps, tout ce qu'on connaît en fait. Все, что мы знаем про это, при этом используется инженером акустиком, это диффузоры, басовые наушники и прочее. Donc une fois que tout est réalisé sur le plan, все это будет на плане, il va superviser les travaux. и он будет как бы следить за работой по созданию этой комнаты. Donc ce qu'on sait de l'acoustique passive aussi, c'est que l'intervention d'un acousticien, son étude et sa présence sur le chantier, en fait, a un coût qui est certain, et ça représente souvent un budget conséquent pour le client final. Нужно иметь в виду, что вот эта работа инженера-акустика, его присутствие на объекте во время стройки, его изучение, его исследование, его проект, это представляет собой большие затраты для конечного заказчика. Voilà. Et on s'aperçoit aussi souvent sur le terrain que malgré un design théorique sur papier et sur plan, il y a toujours des choses à parfaire dans une acoustique appliquée. И всегда практически в результате даже, скажем, идеального проекта по итогу выясняется, что есть что улучшить. Et ce qu'il faut savoir aussi sur l'acoustique passive, c'est qu'elle n'est pas toujours évidente pour un audiophile. C'est pas toujours évident pour un audiophile de le faire dans son propre salon. Il faut rester dans la limite du raisonnable. И также нужно всегда учитывать, что для, скажем, аудиофила не всегда возможно применить все, что проектирует инженер-акустик в собственном, скажем, комнате прослушивания. Voilà, Например, если это гостиная комната. Tout simplement pour qu'il ait l'impression d'être dans un salon et pas dans un studio d'enregistrement. Ну, чтобы у человека все-таки оставалось впечатление, что он находится в своей гостиной, а не в студии государства. Donc une alternative à l'acoustique passive, c'est aussi utiliser des panneaux acoustiques d'appoint pour arriver à plus ou moins traiter le son et minimiser les dégâts. Также альтернативой является использование акустических панелей, которые располагаются в определенных местах и тоже могут помочь создать комфортную акустическую среду. Donc l'acoustique active, c'est Активная акустическая работа. Alors historiquement, l'acoustique active, c'était essentiellement faire une mesure en temps réel de la pièce. Традиционно она осуществляется с анализом акустических особенностей помещения в реальном времени. Et on allait compenser la courbe obtenue par l'analyse par un filtre inversé au moyen d'égaliseurs analogiques. И недостатки, которые могут быть измерены, они будут компенсированы с помощью эквалайзера аналогового. Donc c'est quelque chose qui existe encore aujourd'hui, qu'on voit encore sur le terrain, notamment dans les systèmes live. Это до сих пор часто используется, особенно при, скажем, профессиональных системах живого звука. La seconde génération, ce sont des processeurs numériques manuels. Второе поколение приборов – это цифровые процессоры с ручным управлением. Alors, la différence entre les deux, c'est que l'intérêt du processeur numérique, c'est qu'il va utiliser des filtres numériques. Выгода его в том, что цифровой процессор использует цифровые фильтры, qui permettent d'avoir un meilleur contrôle sur la phase. которые позволяют лучше контролировать фазовые характеристики. Voilà, ce que les filtres analogiques ne savent pas faire, puisqu'ils induisent souvent des problèmes de phase au moment de l'égalisation. Аналоговые фильтры в значительно меньшей степени качественные. Donc il y a déjà un mieux, mais ça reste quand même quelque chose de manuel et d'assez long à mettre en œuvre. То есть это уже как бы лучше, цифровые фильтры это лучше, но все равно остается значительная
ручное вмешательство. Donc voilà, on reste vraiment dans l'analyse et la correction en temps réel. То есть мы остаемся все равно в измерениях в реальном времени. Troisième génération, la correction acoustique numérique automatique. Третье поколение – это акустическая коррекция автоматическая. Donc c'est exactement la même chose, il y a toujours une mesure au départ. Это по-прежнему остается примерно тем же самым измерением в начале. Mais cette fois-ci, tout le processus de filtrage doit être réalisé automatiquement, en une seule fois, par une machine. Но вся коррекция и измерение настройка фильтров будет происходить автоматически с помощью прибора. Alors voilà, donc là du coup on voit très bien la progression, donc on voit qu'on a quand même un gain de temps à travers les différentes générations, un meilleur contrôle de l'acoustique avec des processeurs. То есть мы здесь видим эволюцию такую в сторону развития и увеличения точности измерений и облегчения работы. Voilà. Mais en revanche, on reste toujours dans le domaine de l'analyse temps réel quelque part. Мы всегда в этом случае остаемся в некотором роде в рамках измерений и коррекции в реальном времени. Puisqu'on va mesurer en même temps la pièce et la caractéristique de l'enceinte. Потому что в этих случаях мы всегда измеряем одновременно характеристики колонок и характеристики комнаты. Donc notre point de vue à nous, c'est que le fait de mesurer à la fois la pièce et les enceintes va avoir tendance à modifier la caractéristique des enceintes pour compenser la pièce. Наш взгляд на это считается, что мы измеряем параметры. C'était peut-être un petit peu trop long. Donc en fait, le fait de mesurer à la fois la pièce et les enceintes va avoir tendance forcément à corriger la pièce et les enceintes en même temps. То есть вот эта концепция измерения комнаты и колонок одновременно, когда происходит настройка, то одновременно меняются и параметры, которые создают, то есть фактически комнаты и колонки. En gros, on mesure un seul ensemble et on va corriger un seul ensemble. То есть мы измеряем весь ансамбль, и все вместе, и комнату, и колонку, и вместе это исправляем. Alors que le système de reproduction sonore en fait est composé à la fois des enceintes et de la pièce. В то время как система, она состоит из колонок и из комнаты. Et donc forcément, le compromis va être souvent, c'est ce qu'on voit un peu sur le terrain, c'est la caractéristique des enceintes peut être modifiée. То есть и в результате получается, что характеристики колонок очень сильно модифицируются для того, чтобы получить общее впечатление. Donc ça c'est un problème pour un audiophile qui met énormément de temps à choisir son système et va mettre un budget conséquent. И это создает проблему для аудиофила, который тщательно выбирал колонки, а в результате акустической обработки характеристики этих колонок были подвергнуты изменениям. Quatrième génération, c'est la correction acoustique numérique intelligente. Четвертое поколение – это акустическая цифровая коррекция интеллектуальная. Donc ce qu'on va appeler la correction numérique intelligente, c'est mesurer plusieurs éléments dans la pièce et aller les traiter séparément. Она состоит в том, чтобы провести измерение многих параметров комнаты и работать с ними со всеми в отдельности. Pour garder un meilleur contrôle sur tous ces éléments. Для того, чтобы сохранять наилучший контроль над каждым из элементов и над всем комплексом. Ce compose le système. Со всем, что составляет систему. Donc, ce sont deux approches qui sont totalement différentes. Это совершенно разные подходы. L'acoustique passive versus l'acoustique active, bien sûr. Пассивная обработка по сравнению с активной обработкой, естественно. Les deux ont leurs limites. Оба они имеют свои ограничения. Par exemple, l'acoustique active ne peut pas traiter la réverbération tardive. Например, акустическая обработка активная не может обрабатывать запаздывающие переотражения. Mais dans un certain sens, l'acoustique active a un meilleur contrôle sur tout ce qui se passe dans le champ direct de l'enceinte. Но в общем, прямая акустическая активная обработка, она всегда лучше в том, что касается обработки прямого излучения.
Voilà, et la bonne nouvelle en fait, c'est que les deux sont pas dissociables, en fait, elles sont au contraire complémentaires. И тут надо иметь в виду, что они не противостоят друг другу, а дополняют друг друга. Акустическая, пассивная и активная обработка. Donc tout ça pour arriver finalement à un comparatif. Il y a deux phrases très simples qui résument très bien les deux technologies. Ну, две фразы, которые хорошо, на мой взгляд, подчеркивают то, что было сказано. L'acoustique passive améliore les pièces non traitées. Пассивная акустическая обработка улучшает необработанные помещения. Et la correction acoustique numérique améliore les acoustiques passives. А цифровая обработка, она улучшает уже акустическую обработку пассивную. Voilà, donc ça montre bien qu'en fait les deux sont complémentaires et en utilisant les deux, ça nous permet d'atteindre un meilleur compromis. И в результате это нам помогает достичь лучшего компромисса. À la fois en termes de résultats, как в области полученного результата, et à la fois en termes de budget. И стоимости. Parce que lorsqu'on prend en compte une acoustique active au tout début d'un projet, Потому что если мы начнем применять активную акустическую в самом начале проекта, ça va permettre de dimensionner le budget côté acoustique passive. это позволит нам получить более точную картину бюджета, который нам предстоит потратить на пассивную обработку. Donc, les points forts de l'acoustique numérique. Сейчас рассмотрим сильные стороны цифровой акустической обработки. Alors, on va passer très vite sur ce passage-là, puisque Arnaud a fait tout un exposé hier. Да, то есть в основном мы рассмотрели это в прошлой лекции, сейчас мы так вкратце пробежимся по этому. Voilà, mais l'idée de ces quelques slides, en fait, c'est de résumer vraiment tous les points forts de То есть это такое резюме 12 сильных ключевых моментов. Donc, déjà, ça on le sait, c'est ce qui permet de redresser les problématiques d'une pièce. То есть исправление проблемных моментов, связанных с комнатой. Ou plus exactement, les problématiques liées à une pièce. То есть это проблематика, которая связана со свойствами помещения. Donc, elle permet d'obtenir une meilleure précision du système et un équilibre tonal. Цифровая обработка позволяет получить более точный тональный баланс. On va avoir une meilleure rapidité, des transitoires beaucoup plus rapides. То есть мы видим, позволяет улучшить импульсный отклик системы. Voilà, avec l'amélioration de la réponse impulsionnelle des enceintes. С улучшением импульсного отклика на переходных частотах. On va aligner à la fois les niveaux, les délais et la phase. Одновременно позволяет обработать и выравнивать уровень звучания, задержки и фазы. Ce qui va grandement améliorer l'image stéréophonique ou multicanal. Что позволяет значительно улучшить образ звуковой, что одинаково для стереосистемы или для многоканальной системы. Donc, en résumé, si deux enceintes jouent au même niveau, Что если обе колонки играют с одинаковым уровнем, qu'elles proviennent au point d'écoute avec le même délai, и звук приходит в точку прослушивания с одинаковой задержкой, c'est déjà une amélioration dans la stabilité de l'image sonore. это уже само по себе улучшает стабильность звукового образа. Et lorsqu'on rajoute par-dessus l'alignement de phase, Если мы еще добавляем выравнивание по фазе, on arrive à une image beaucoup plus détaillée puisque toutes les fréquences arrivent au point d'écoute avec le même timing. и тогда это позволяет еще больше улучшить образность, потому что все звуки приходят в точку прослушивания одновременно. Autre point fort, ce sont des crossovers beaucoup plus précis. Следующий сильный момент позволяет более точно настроить кроссоверы. Par exemple, dans la technologie Trinov, on ne va pas mesurer les crossovers
dans le champ propre des enceintes. On ne va pas mesurer les crossovers, on ne va pas aligner les crossovers avec une mesure en champ proche de То l'enceinte. есть мы не измеряем кроссовер в ближнем поле, как это делается, Mais plutôt au point d'écoute. а в точке прослушивания. Parce qu'en fait, notre algorithme a la particularité de séparer la pièce du son direct. Это позволяет отделить в дальнейшем прямое излучение от переотражения. Donc, quand il s'agit de traiter l'enceinte, on s'affranchit de la pièce, on regarde l'enceinte. И поэтому, когда нам нужно сосредоточиться на настройках характеристик колонки, мы исключаем из измерений комнату и сосредотачиваемся на колонках. Et quand on a besoin de traiter la pièce, on regarde la pièce beaucoup plus. А когда нам нужно с комнатой работать, мы абстрагируемся от колонок и в измерениях, скажем, исключаем их, и сосредотачиваемся на характеристиках комнаты. Donc on va adapter grosso modo les enceintes à la pièce. То есть мы как бы адаптируем колонки к помещению. Parce que les enceintes réagissent, enfin interagissent avec la pièce et font partie du système complet. И таким образом, что колонка начинает существовать как часть, как общая часть системы с комнатой. Et on va obtenir un meilleur compromis. И получаем в результате оптимальный компромисс. On va essayer au maximum de respecter la caractéristique des enceintes, c'est ce que je disais tout à l'heure. Мы сохраняем при этом как бы, уважение, да? Сохраняем характеристики колонки, наименьшим образом затрагиваем. Puisqu'on sépare en fait toutes les données et qu'on vient les traiter différemment avec des algorithmes dédiés. Потому что, как я говорил, с помощью специальных алгоритмов характеристики колонок и характеристики помещения будут обработаны раздельно. La correction acoustique numérique va révéler les détails des enregistrements. Улучшение этих характеристик оно позволит лучше воспринимать детали, которые были записаны. Va améliorer le confort d'écoute. Улучшит комфортность при прослушивании. Voilà, donc puisque finalement le système sera aligné et on aura tendance à tout écouter. Система будет иметь ровные характеристики, ее будет приятно слушать, не тяжело. Plutôt à tout entendre. Да, то есть все будет слышно без напряжения. Et va forcément réduire la fatigue auditive. И это снижает утомляемость при прослушивании. Ce qui fait qu'on va pouvoir profiter du système beaucoup plus longtemps. То есть это позволит насладиться системой значительно более продолжительное количество времени. Une autre bonne nouvelle, en fait, c'est qu'il est compatible avec le WAV. Также очень хорошая новость, то, что цифровая обработка звука, она очень соответствует фактору приемлемости супруги. Parce que c'est une solution alternative élégante à un design acoustique dans un salon. То есть это такая альтернатива, элегантная альтернатива акустической обработки помещения в гостиной. Voilà, donc les 12 points qui sont Вот réunis. эти 12 пунктов, которые мы сейчас посмотрели. Donc ce sont les 12 points qui réunissent finalement les points forts de l'acoustique numérique. On va rentrer dans le détail tout à l'heure concernant les points forts de l'optimisateur. То есть это нам нужно для того, чтобы понять сильные точки процессора оптимизации. Donc nos produits. Сейчас наши продукты. Voilà, c'est vraiment vous dressez vraiment un aperçu de tous nos produits. Сейчас посмотрим модельный ряд. Le tout premier produit en fait dédié à l'EFI est le ST2 EFI. Первым продуктом был это ST2 и Hi-Fi. Alors c'est un convertisseur avec qui embarque l'optimiseur, donc la correction acoustique enceinte pièce. То есть это конвертер, который включает в себя оптимайзер и особенности помещения в стереоформате. Alors c'est le tout premier produit de notre gamme. Il est sorti, on l'a sorti en 2010. Это первый продукт, который мы выпустили, он вышел в 2010 году.
Et il est né en fait des retours des audiophiles qui achetaient nos produits pro pour traiter leur système. И подвигло нас на это то, что многие аудиофилы покупали наши профессиональные продукты, которые мы выпускали до этого, для того, чтобы использовать в своих системах. Donc si les produits pro faisaient bien le travail, Мы подумали, что если профессиональные продукты хорошо справляются с задачей, ils n'étaient pas souvent adaptés à un environnement de fidélité. но они не всегда хорошо соответствуют задачам, которые стоят в системах компании. En termes d'utilisation et en termes de connectique également. Касается прежде всего простоте использования и коммутации. Donc, le ST2FI, on l'a dit, c'est un convertisseur, mais un convertisseur en entrée et en sortie. Это ST2 это конвертер на входе и на выходе. Donc, il fait une conversion analogue vers numérique et numérique vers analogue. Это аналоговый цифровой и цифроаналоговый преобразователь. Voilà, donc c'est ce qui lui permet d'avoir une utilisation complètement croisée. То есть мы можем совершенно все пересчитать, Voilà. одно в другое. On peut entrer en analogique et sortir en analogique. То есть мы можем использовать его просто как пред, вход с аналогового входа на аналоговый выход будет подаваться сигнал. On peut rentrer en analogique et ressortir en numérique. Мы можем с цифрового входа может быть сигнал подан на аналоговый выход. On peut rentrer en numérique et ressortir en analogique, ce qui est le cas le plus fréquent. С цифрового входа на аналоговый, соответственно, самый часто используемый. Mais il permet également à l'utilisateur de conserver un trajet purement numérique d'un bout à l'autre de la chaîne. Но также позволяет полностью сохранить цифровой канал, то есть вход цифровой и выход цифровой. Donc, par exemple, si un audiophile dispose d'un convertisseur de course, Ну, например, если у клиента есть уже какой-то супер конвертер, il peut toujours le conserver et utiliser le ST2FI avec. и он может его сохранить и использовать в дополнение прямого струна. Donc, le ST2FI intègre une technologie de réduction du jitter. Он включает в себя также технологию подавления джиттера. Il est capable de faire du traitement natif. Он также позволяет делать цифровую обработку. Donc il n'y a pas de conversion d'upsampling et de downsampling, que ce soit à l'entrée ou à la sortie. То есть не использует систему апсэмплинга и даунсэмплинга. Voilà, donc si vous y rentrez un signal en 24 bits 96 kHz, il sera traité en 24 bits 96 kHz et restitué en 24 bits 96 То есть kHz. если вы подаете сигнал там 24 бита 92 кГц, 96 кГц, то он его в таком же виде обрабатывает. То есть он не понижает разрядность для обработки, потом ее повышает, а он его именно в таком виде обрабатывает. Le tout avec un traitement à 64 bits. И все это с точностью, да, как 64 бита. Плавающий. Donc le Trinov ST2FI dispose d'un PC embarqué. Ну, то есть фактически у него есть встроенный компьютер. Mais il y a deux alimentations qui sont complètement séparées. Но питание разделено. То есть питание компьютера и питание звуковой части разделено. Une alimentation est dédiée au circuit audio. Одна часть питания, она для аудио части, Et l'alimentation du PC est séparée. а питание компьютера отдельно. Alors on appelle ST2FI de la stéréo, mais il est capable de gérer tous les formats 4 canaux. 4 canaux. Также он не только стерео, он может работать на все четырехтональные форматы. Donc on peut faire du crossover de voix, Он может создать двухполосный кроссовер, de la biamplification. Подать сигнал для двух усилителей. On peut gérer deux enceintes, deux paires d'écoutes avec un seul système. Он может управлять двумя парами колонок. Voilà, on peut faire du 2.1, Можно сигнал распределить для использования с сабвуфером 2.1. du 2.2 avec un bass management stéréo, Также для 2.2 с функциями бас-менеджмента в стереорежиме. du 3.0, Или 3.0. du 3.1
3.1 du LCRS. в формате LCRS. LCRS, c'est Left, Center, Right, Surround. А, On couple les arrières. То есть с колонкой, задней колонкой. Donc voilà, vous pouvez très bien traiter une façade de cinéma avec un C2Wi-Fi. То есть можно также, ну, это позволяет управлять фронтальной частью системы домашнего кинотеатра. Et puis il est capable aussi de gérer tout ce qui est code téléphonique. И также может управлять всем, что касается кода фонического обслуживания. Alors, 6 profils personnalisables, c'est-à-dire 6 formats connectiques disponibles. Существует 6 способов подключения. C'est ce qui permet de basculer entre les entrées analogiques, les sorties analogiques, les numériques, etc. Ну, позволяет назначить несколько режимов, которые нажатием одной кнопки можно переключаться среди них. Et il dispose de 29 presets utilisateurs, А создает 29 пользовательских настроек, ce qui va permettre de créer plusieurs environnements d'écoute. которые позволяют создать несколько акустических особенностей различных настроек. Donc je prends juste un exemple tout simple. Supposez que vous fassiez plusieurs mesures dans une pièce. Например, сейчас, как пример, у нас наполненный зал, сейчас много людей. Et que vous voulez un système qui soit ultra précis en un seul point. И вы хотите, чтобы система в одной точке была суперточной. Vous n'allez garder qu'une seule mesure dans le calcul du filtre. Вы делаете всего одно измерение, оно используется затем в расчете фильтра. Et faire un preset. И создаете пресет в самом случае. Ensuite, vous recevez des amis. В момент, когда вы принимаете друзей, et vous voulez qu'ils profitent avec vous du système sonore, forcément, sur le même canapé. и вы хотите, чтобы все они, так сказать, насладились звучанием системы сидя на диване. On va faire une pondération des différents points sur le canapé. Можно сделать, предварительное измерение в нескольких точках на этом диване. Et on va créer un autre preset. И создать другой пресет. Voilà. Запомнить. Ce qui va nous permettre de basculer d'une situation d'écoute à l'autre avec un seul clic. То есть простым нажатием кнопки вы переходите в разные режимы воспроизведения, в зависимости от ситуации. L'avantage d'avoir un PC, c'est la possibilité aussi de piloter la machine à distance. Также она позволяет дистанционно управлять, так как у нее встроенный компьютер по сети. Donc on utilise le protocole BNC, Используется протокол VNC, qui est un déport clavier écran souris. то есть это позволяет использовать клавиатуру и мышку. Voilà, ce qui permet d'utiliser, en fait, de piloter la machine, que ce soit avec un iPad, Также позволяет использовать с iPad, un iPhone, iPhone, une tablette Android ou un smartphone. планшетом Android или смартфоном Android. En gros, tout ce qui peut se connecter à un réseau. То есть все, что может подсоединиться к сети, фактически можно этим управлять прибором. Donc, un ordinateur permet aussi de piloter le SCP. Un ordinateur peut aussi permettre de Ну и, естественно, компьютер, который может этим тоже этой системой управлять. Donc, le fleuron de la gamme Wi-Fi Ну, это такой наш цветок нашей гамме. et notre tout dernier produit, en fait, qu'on a annoncé au mois de novembre l'an dernier. Продукт, который мы запустили в ноябре прошлого года. Voilà. Donc, c'est le Trinov Amethyst, Это Trinov Amethyst. qui est vraiment une solution tout en un Это как бы система все в одном. et qui va vraiment répondre comment dire, pas au mouvement, mais qui va vraiment être le centre d'un système. И предназначен стать центром системы. Voilà, qui va pouvoir être utilisé simplement avec un ampli de puissance ou deux blocs mono. И может быть использован с усилителем мощности или с двумя моноблоками Et une paire d'enceintes. и парой колонок. Donc c'est un préampli, Это предварительный усилитель, un convertisseur en entrée et en sortie, конвертер на входе и на выходе, un lecteur réseau сетевой медиаплеер et une machine qui embarque aussi le Trinov Optimizer. и, естественно, содержит на борту процессор оптимайзер. On l'a
l'a dit, convertisseur en entrée, convertisseur en sortie. Это конвертер, как мы уже сказали, на входе и на выходе, аналоговый цифровой аналог. Donc système de réduction du jitter comme tout à l'heure, comme pour les ST2FI. Также вот система обработки джиттера. Toujours la même technologie de 64 bits flottants. Та же система цифровой обработки 164 бита. Avec un traitement natif. С обработкой исходного формата. Deux alimentations séparées. Два блока питания раздельных. Comme le ST2FI va gérer tous les formats 4 canaux. Также он все четырехканальные форматы, четырехканальные форматы управляет, как и предыдущий пакет. Il dispose de 11 sources au total. Который может, в нем может быть подключено 11 источников. Donc on va y trouver une connectique analogique asymétrique. То есть аналоговое несимметричное подключение. Une connectique analogique symétrique. Симметричное аналоговое подключение. En entrée et en sortie d'ailleurs pour les deux. Да, на входе и на выходе. Une entrée numérique SPDIF coaxial. Также коаксиальный SPDIF цифровой вход. SPDIF optique. SPDIF оптический вход. AES. Цифровой выход балансный. Et il dispose aussi d'une entrée word clock et d'une sortie word clock. И также у него вход и выход для тактового генератора. Voilà, ce qui permet essentiellement de synchroniser la machine avec une master clock. Который позволяет синхронизировать аппарат с помощью master clock. Donc, comme le ST2FI, 29 presets utilisateurs. Donc, comme le ST2FI, 29 presets. Также у него 29 пользовательских пресетов. Pilotable à distance de la même manière. Также он дистанционно управляется. Une des entrées analogiques au format asymétrique peut être basculée en phono. Один из аналоговых входов может быть переключен на вход для аналоговой верхушки. Donc un préampli phono MM disponible. Это для головок MM. Donc la particularité de ce préampli, c'est qu'en fait, tous les deux points d'inflexion du fil de départ en fait, sont réalisés en analogique. Et toutes les tracés de là en fait. Ces deux points, grosso modo, sont réalisés dans le domaine analogique. Гибридный, он одну часть обрабатывает в цифре, другую часть. Да, одну часть характеристики обрабатывает в аналоге, другую в цифре. Voilà, et tout le haut du spectre qui est réalisé avec un chiffrement. То есть все высокие частоты обрабатываются в цифровом формате, от 50 до 15 Ce qui fait qu'on conserve toute la particularité d'un préampli phono grave. То есть мы тем самым сохраняем все особенности предварительного усилителя аналогового, Mais avec une précision accrue dans l'aigu. но с повышенной точностью на высокочастотных диапазонах. Voilà. Il est parfaitement autonome question réseau puisqu'il dispose d'une antenne Wi-Fi. Он является автономным с точки зрения сети, потому что сам является оснащен роутером. Donc c'est un client Wi-Fi et à la fois un point d'accès. Это и точка доступа, и клиент. Donc il peut être autonome ou être intégré dans un réseau existant. То есть он может как сам работать автономно, так и включаться, быть частью системы, существующей системы. Donc on l'a dit tout à l'heure, c'est aussi un lecteur réseau. Это сетевой плеер. Il comprend le protocole UTNT, donc c'est du DLNA. Он принимает протокол ТНК. Donc ce qui permet d'envoyer en fait un signal directement à partir d'un NAS, d'un serveur NAS. На него можно непосредственно посылать сигнал с NAS. Voilà, directement dans la machine par réseau. Да, напрямую по сети. En Wi-Fi et en filaire. По Wi-Fi и по Donc le magnitude. Следующий прибор это Bluetooth. À notre connaissance, c'est un des plus gros processeurs. Насколько мы знаем, это самый
мощный процессор. Sa particularité, c'est que, bon, c'est sûr, il va traiter jusqu'à 32 canaux en sortie. Он может обрабатывать 32 канала, Mais il va accepter des sources de 16 canaux. на входе 16 каналов. On peut dire qu'il est déjà compatible avec certains formats 3D qui sont déjà Уже disponibles sur le можно marché. сказать, что он совместим с форматами 3D, которые подходят. Donc toute la connectique est analogique, Вся соединение все аналоговое, enfin en symétrique, je veux dire, C'est balance. symétrique, баланс. ou sub-D, ou sub-D25, ce sont les connecteurs multiples. Sub-D25, ça se dit comme ça, je DB25. DB25. С коннекторами DB25. Donc toujours les mêmes technologies, système de réduction du jitter, Система обработки джиттера, конвертеры, соответственно, такие же. traitement à 64 bits flottante, Обработка 4-битная, deux alimentations séparées, два раздельных питания. mais lui il va supporter tous les formats multicanaux. Он, в отличие от предыдущих моделей, работает со всеми многоканальными форматами. Voilà, donc on peut aller jusqu'au 22.2. Можно идти до 22.2. Donc voilà, gérer de l'Atmos par exemple. Например, управлять форматом Atmos. Voilà, la seule limite en fait c'est le nombre de canaux qu'il est possible de traiter avec la machine jusqu'à 30. Ограничена его возможность количеством каналов 32. Il y a une gestion multi-sub, donc on peut mettre autant de subs qu'on veut. La seule limite c'est finalement la volonté de l'intégration et le nombre d'entrées-sorties, deux sorties qui restent disponibles. Donc il va gérer plusieurs subs. Может, да, многими сабвуферами управлять. Et en fait la seule limite du nombre de subs c'est la volonté de l'intégration. Да, и понятно, что естественно, единственное ограничение это желание заказчика, сколько сабвуферов он хочет, чтобы у него было состоять. Donc voilà, son architecture est modulaire, complètement modulaire. Его архитектура, так сказать, модульная, Donc il est disponible en 8 canaux, может быть 8-канальным, en 12 canaux, 12-канальным, en 16 canaux, 16, en 24 24 et en 32. и 32 канальным. Voilà, ce qui fait qu'un client qui commence avec une machine 16 canaux et qui pense upgrader son système en 24 canaux plus tard, Например, если клиент начинает с 16-канальной системы, pourra le faire. может и затем хочет продвинуться там, до 24 каналов, это возможно сделать, Parce que toute la connectique est déjà présente потому что все коннекторы уже на борту, et qu'il suffit juste d'insérer la carte. и достаточно только вставить плату. Alors notre technologie. Donc, notre technologie déjà est embarquée dans absolument tous nos produits, tous nos processeurs. Notre technologie est embarquée dans tous nos processeurs. Сейчас рассмотрим технологию, которая на борту этого прибора. Donc c'est le trigger optimizer, c'est une correction acoustique active, mais ce qu'on appelle plutôt un optimiseur enceinte pièce. Мы называем это оптимайзером комнаты и колонны. Parce que les deux sont traités tout simplement séparément. Потому что оба они обрабатываются раздельно. Donc c'est une analyse acoustique Это включает акустический анализ qui permet de faire des alignements multidimensionnels. и позволяет делать многоформатные такие измерения. Alors c'est important de dire que c'est une analyse acoustique, Важно сказать, что акустический анализ, parce que déjà tout le monde connaît notre micro qui est assez représentatif de notre marque. многие, наверное, из вас видели микрофон, который мы создали, который мы используем. Mais l'avantage de la machine, c'est que tout le moteur d'analyse acoustique se trouve dans la machine. Важно сказать, что все модули обработки, все процессоры обработки находятся внутри машины. Donc on n'a pas besoin d'utiliser un ordinateur externe pour réaliser toute l'analyse То acoustique. есть не нужно использовать дополнительный компьютер при работе с этой машиной.
Donc il y a un moteur d'affichage de courbe qui est assez puissant. Используется процессор вывода информации на дисплее очень мощный. Alors Arnaud vous en parlera tout à l'heure. Об этом Арно расскажет чуть позже. Donc il permet déjà de localiser les enceintes. Он позволяет точно определить место расположения колонок. Donc on va connaître la distance des enceintes par rapport aux То есть может измерить расстояние от слушателя до колонок, l'élévation des enceintes, возвышение колонок, leur écartement. их угол, в котором они раздвинуты, будет относительно. Il va savoir mesurer le son direct et les premières réflexions qui parviennent dans les premières millisecondes du signal. Он позволяет измерить прямой звук и первое отражение, которое возникает в первые миллисекунды возникновения сигнала. Donc celles dont on parlait tout à l'heure et qui ont tendance à colorer une écoute. То есть это то, о чем говорили в самом начале, и которое является причиной окрашивания звука. Va mesurer la réponse en énergie de la pièce au point de mesure. Он также позволяет измерить общую АЧХ комнаты в точке прослушивания. Va également mesurer la réponse tardive. Он также позволяет точно измерить время запаздывания. Donc à titre indicatif, sans pour autant qu'on la corrige. То есть это мы его можем исправлять. On va améliorer la réponse impulsionnelle des enceintes. Можем улучшить импульсный отклик колонок. Alors je reviens sur amélioration de la réponse impulsionnelle des enceintes. Ça nous semble quand même assez important. Это очень важный момент, поэтому на нем остановимся. Parce qu'une enceinte est logiquement mesurée en labo avant d'être designée, enfin avant d'être livrée. Обычные измерения производятся в лабораториях. Et on fait en sorte, forcément, qu'elle ait une réponse impulsionnelle le plus proche de la perfection, en quelque sorte. Mais en chambre souris. Там производится измерение в заглушенной комнате в идеальных условиях. Le seul problème, c'est qu'on ne vit pas dans des chambres sourdes. Проблема в том, что мы не живем в этих заглушенных. Et quand vous mettez une enceinte dans une pièce, И когда вы переносите колонку в комнату, elle va commencer à interagir avec la pièce она начинает взаимодействовать с помещением, et la réponse impulsionnelle va être affectée. и, естественно, импульсный отклик, он меняется. Mesure multipoint. Позволяет также прибор делать многоточные снятия данных. Ce qui va nous permettre d'élargir les zones d'écoute, par exemple. Это нам позволяет расширить зону прослушивания. Voilà. Arnaud vous en parlera encore une fois un petit peu plus en détail tout à l'heure. В дальнейшем оно подробнее об этом говорит. On va faire du filtrage actif intelligent. Позволяет настроить активные фильтры интеллектуальным способом. Voilà, donc il y a plusieurs filtres qui sont disponibles dans la machine. Там несколько фильтров встроены уже в прибор. Donc des filtres Bessel, c'est un nom. Фильтры Бесселя, Du Nyquist Riley, Линквист Релли, du Butterworth, Баттерворта, du second au quatrième ordre. от второго до четвертого порядка. Donc l'alignement automatique des niveaux. Позволяет автоматически выравнивать уровень воспроизведения тональный. On va faire en sorte que l'enceinte gauche joue au même volume que l'enceinte droite. То есть то, что левая колонка звучит одинаковым уровнем с правой. L'alignement automatique des délais. Автоматическое выравнивание времени задержки. L'alignement automatique de la phase. Автоматическое выравнивание фазы. Alors, on peut à la fois faire un traitement en phase minimale. То есть поначалу делается минимальное вмешательство в фазовые характеристики. Ou en phase linéaire. Ou en phase linéaire. Les deux sont disponibles. Ou en phase linéaire. On fait le traitement en phase minimale et le traitement en phase linéaire. En fait, le choix est disponible dans la machine.
phase minimale, c'est quoi en anglais? Minimal phase. То есть линейная фаза и минимальная фаза, не работает. Bon, grosso modo, la phase linéaire va essayer d'avoir une phase Quelle est la soit différence linéaire. entre linéaire et phase? La phase linéaire va. Donc la phase va avoir tendance à être linéaire sur la quasi-totalité du spectre. Et la phase minimale? La phase minimale, c'est pas évident à expliquer simplement. Parce que je pense que ce qu'il faut retenir essentiellement, c'est que On verra ça dans les cours tout à l'heure. On verra ça dans les cours tout à l'heure. Ouais, on verra ça dans les cours tout à l'heure en fait. В дальнейшем, линейная фаза это то есть фаза, которая на протяжении всего сигнала линейна, понятно, а фаза минимальная это на графиках потом будет видно, когда будет тренинг с графиками, давно покажет, что такое минимальная фаза. Линейная фаза. Ну, линейная La phase linéaire, grosso modo, sur le graphe, vous allez le voir tout à l'heure, vous avez une phase qui est quasi linéaire sur la totalité du spectre. Pas de rotation en fait. Нет ротации на протяжении всего частотного диапазона. Нет вращения. Donc phase linéaire. Выравнивать фазу, увидеть вашу это выше 211 практически. Donc dans la majeure partie des cas, on arrive à avoir une phase quasi linéaire de 200-300 Hz à MHz. От 200-300 Гц до 20 кГц практически линейная фаза характеристики. Donc ensuite, on a des courbes de cible. Также позволяет обрабатывать, создавать кривые, целевые, работать с настройкой. Voilà, qui permettent de contraindre le filtrage à un gabarit donné. То есть позволяет точно настроить фильтрацию для получения нужной формы кривой. Donc le remapping 2D et 3D. Позволяет работать с виртуальным ремаппингом звука 2D в 3D формате. Donc c'est un repositionnement virtuel de l'enceinte. То есть это виртуальное перемещение колонок. Donc voilà, le remapping 2D va essentiellement traiter tout ce qui est sur le plan horizontal. Ремонт 2D в горизонтальной плоскости работает. Et le remapping 3D va faire à la fois un traitement horizontal et vertical. Ремаппинг 3D также работает в горизонтальной и вертикальной плоскостях. D'où l'importance au départ de mesurer l'élévation des enceintes. И также можно задавать нужные параметры возвышения канала. Donc la particularité pour un installateur vitrino-optimiseur, c'est qu'il est assez facile à mettre en œuvre. Для инсталлятора важным моментом является простота относительно использования прибора. Et permet de gagner un temps précieux Позволяет сэкономить время par rapport à une analyse en temps réel. по сравнению с анализом в реальном времени. Donc voilà, ce qui est intéressant aussi avec le FreeNov, c'est que le fait que le moteur d'analyse acoustique et de traitement soit embarqué dans la machine. Важно то, что все эти анализаторы находятся внутри самого прибора. Toutes les mesures qui ont été réalisées préalablement Все измерения, которые предварительно снимаются, sont conservées et restent accessibles. сохраняются и могут быть доступны в любой момент в самом приборе. Ce qui veut dire que 6 mois plus tard, То есть это говорит о том, что, например, через полгода on peut très bien revenir sur les corrections acoustiques sans avoir à remesurer la pièce. можно вернуться к исправлению, то есть работе прибора, не проводя дополнительных измерений. Donc voilà, il suffira juste de changer quelques paramètres Достаточно изменить какие-то параметры et d'appuyer sur un bouton pour calculer tous les fils. и
и нажать на кнопку, и фильтры будут рассчитаны автоматически. Donc flexibilité des réglages. Гибкость регулировок. Donc il y a des réglages qui permettent d'intervenir sur les premières réflexions. То есть фильтры, которые регулировки позволяют влиять на первое отражение, sur la réponse en énergie. на общие мощностные характеристики. Il y a des limiteurs qu'on peut régler pour le boost maximum et l'atténuation maximum. Лимитеры, которые позволяют ограничить избыточный сигнал или ограничить минимальное понижение сигнала. Voilà, on va voir les courbes cibles. En fait, il y a vraiment tous les outils nécessaires. Есть все инструменты, необходимые для работы. Et on va même au-delà de la correction du créneau optimiseur en fait, dans la machine. On va au-delà de ce qu'on connaît de créneau, à savoir le créneau optimiseur. Вне того, что содержит Krenov Optimizer. Parce qu'il y a aussi un processeur, on va dire, entre guillemets, traditionnel embarqué dans la machine. И также там есть традиционные процессоры, которыми привычны многим, кто работает с корректировкой встроенной. Помимо технологий собственных Krenov, там есть и традиционные параметрические эквалайзеры. Le Krenov va faire tout ce qui est traitement automatique. Krenov, мы создали все, что касается автоматической обработки. Là, et le processeur, lui, va prendre la main sur tout ce qui est traitement manuel. И процессором можно также любую ручную обработку производить. Donc voilà, tous les points forts de notre technologie. Вот все сильные моменты нашей технологии. Voilà, c'est ce qui fait des Krenov Optimizer quelque chose d'unique. C'est que c'est un outil qui est ultra flexible. Позволяет нам говорить, что это очень гибкий прибор, уникальный в своем роде. Voilà, c'est une solution qui est complètement ouverte. И полностью открытая технология. Et qui va permettre à un installateur d'intervenir sur absolument tous les éléments qui composent un système. И позволяет инсталлятору вмешиваться практически во все составляющие системы. Voilà, donc, et en même temps, on va lui permettre de gagner un temps précieux sur l'installation. C'est très important à mettre en avant. Как результат позволяет сэкономить драгоценное время при настройке системы. Voilà, c'est une architecture qui est ouverte et qui permet aussi de sauvegarder tous les presets sur une clé USB. Также все эти настройки, которые делаются, могут быть сохранены на флешке. De façon à sécuriser l'installation. Также может быть создан ключ на USB флешке для того, чтобы сохранить настройки. Vous pouvez même les partager avec nous, ces presets. Эти пресеты также можно послать Krenov. Voilà, qu'on va archiver sur une base de données. И мы их заархивируем в базе данных. En cas de problème, vous pouvez toujours recharger les presets dans la machine pour essayer. В случае проблемы какой-то, эти данные могут быть перезагружены в машину. Et si vous n'avez pas la possibilité parce que votre client se trouve à quelques centaines de kilomètres, vous pouvez toujours nous contacter pour qu'on recharge les presets. Например, если клиент находится где-то далеко от вас, то дистанционно эти данные могут быть из Krenov перезагружены в этот аппарат. Voilà, donc le contrôle à distance est quand même quelque chose de très intéressant aussi pour les intégrateurs, à la fois pour nous, pour les intégrateurs. То есть это дистанционный контроль, это очень важный момент для нас и для интеграторов. Parce qu'on peut vous donner un contrôle à distance de la machine qui est installée chez un client qui a à peu près une Позволяет контролировать вам машину, прибор, который установлен где-то далеко. Pour faire un diagnostic à distance. И позволит произвести диагностику дистанционную. Sans avoir à vous déplacer. То есть без перемещений каких-то в пространстве. On peut accéder à la machine par réseau pour faire des mises à jour. Также можно ее обновить дистанционно. Ce qui est assez pratique, c'est que en fait, nous faisons les mises à jour pour vous. И также это важно, что мы эти обновления для вас можем производить. Donc même le client final n'a pas à se soucier de la mise à jour en fait. То есть клиенту ему даже не надо заботиться об этих обновлениях, потому что они могут производиться автоматически. Donc c'est nous qui la réalisons. Это мы производим эти обновления. Donc on est
sûr à 100% qu'elle sera faite de la bonne manière. И мы тем самым гарантируем, что все эти обновления будут наилучшим образом произведены. Voilà. Ça c'est Arnaud, dessiné. Это сейчас представим следующего выступающего, это Арно Дестине. Ok. On revient au début, sans correction. Сейчас вернемся на начало фрагмента без коррекции. اسجدوا لمولد ابن الإنسان وهللوا وافرحوا ولد اليوم مخلص عظيم الناصري يسوع من الناصرة أتت أمه مريم البتول وأبوه يوسف إلى بيت لحم لتلدوا Демонстрация позволила вам услышать разницу, которая существует при работе без. Voilà. Donc je vais commencer ma présentation. Je tenais à vous rassurer, je suis nettement moins méchant que j'en ai l'air sur la photo. Хочу вас заверить, что я на самом деле не такой суровый, как на фотографии. Donc pour suivre la procédure, je vais présenter un petit peu mon parcours. Следуя процедуре, сейчас расскажу о себе в двух словах. Donc j'ai une formation plutôt technique spécialisée dans l'audio, ce qui m'a mené vers le métier d'ingénieur du son pour la post-production télé et cinéma. У меня специальное техническое образование, которое для инженер телевизионный и постпродакшн звуковой инженер. Et c'est ma connaissance du terrain et des processus de fabrication des bandes sonores qui sont intéressantes pour tout neuf en tant que fabricant. И мой опыт очень пригодился в Тринов, так как я принимал участие в создании фонограмм для телевидения. Ça me permet de comprendre vraiment précisément les besoins des clients. Et, это мне позволяет хорошо знать потребности заказчиков. Donc ma fonction c'est ingénieur avant-vente. Должность моя это инженер-консультант при пресейле инженера. Je travaille en binôme avec Jacques sur les mêmes zones géographiques. Мы вместе с Жаком работаем в одной географической зоне, Европа и Азия. Donc si nous avons la chance de travailler ensemble, je serai votre principal interlocuteur dès lors qu'il y aura des questions techniques. И если нам доведется работать вместе, то я буду как раз вашим, так сказать, оппонентом на другом конце провода. Voilà, donc l'objet de cette présentation, c'est vraiment de rentrer un petit peu plus dans le détail. Задача этой презентации — показать детали настройки. Néanmoins, on n'a pas beaucoup de temps, donc c'est absolument pas une formation exhaustive. То есть это не такой интенсивный тренинг по настройкам, это просто первое знакомство с процессом. Formation exhaustive pourra avoir lieu, si besoin,
a posteriori, après la conférence, avec les personnes intéressées en accord avec MMS. В дальнейшем тренинги могут быть организованы по согласованию с ММС, но уже не в рамках этой конференции. Donc on va commencer par les bases, Начнем с базовых понятий, à savoir comment interfacer un FinOps dans un système. как включить тренор в систему. En commençant par le FinOps ST2 Edifice. Начнем с процессора ST2 Wi-Fi. Donc de manière générale, le principe est souvent le même. On insère le processeur FinOps avant l'amplification de puissance. То есть принцип, он простой. Процессор переноса включается до усилителя мощности. Comme Jacques l'a expliqué tout à l'heure, le FinOps ST2 Edifice a une connectique complète. ST2 имеет полный набор подключений. Il est donc possible de l'interfacer de n'importe quelle manière. И может быть конфигурирован в любой форме. Comme dans ce premier exemple, où on garde un chemin entièrement numérique à l'aide de convertisseurs externes. То есть, вот как сейчас показано, может быть подключен аналоговый цифровой конвертер внешний. Dans ce schéma plus traditionnel, on reste entièrement dans le domaine analogique. И как вот на этом слайде, где мы остаемся полностью как бы в аналоговой теме. Bien que moins fréquent, si le système est équipé d'un amplificateur intégré, Ну, менее редкие, то есть более редкие случаи, например, если в системе есть интегрированный усилитель. on pourra, si cette boucle existe, placer le processeur en insert. Ну, можно в разрыв включить этот процессор. Часто усилители интегральные позволяют это сделать. Mais ça reste très marginal puisque dans les chaînes haut de gamme, on a très souvent des éléments séparés. Но это все-таки такой редкий случай, потому что в дорогих системах обычно используют раздельные компоненты. Donc l'interfaçage de l'améthyste est tout autre. Подключение аметиста оно отличается, Puisqu'il va prendre vraiment la place de l'élément central dans la chaîne. потому что его предназначение это стать центральным элементом системы. C'est un appareil vraiment tourné vers les nouvelles technologies. И здесь мы как раз обратились к самым современным технологиям. Il peut être utilisé pour lire des fichiers haute résolution depuis un NAS ou un serveur audio. Он может читать файлы высокого разрешения с сервера Jusqu'à des formats jusqu'au 24 92 kHz. Формат 24 бит 192 кГц En Wi-Fi ou en filaire. по Wi-Fi или по проводу. Il a une connectique complète qui lui permet également d'être raccordé à n'importe quel type de source traditionnelle. И также его подключение позволяет его использовать с любым источником. Tel qu'un lecteur CD ou un serveur audio. Аудиосервер, CD-плеер. Mais également possible de connecter des platines vinyles. Также можно подключать виниловые проекты. Puisqu'il intègre un préampli phono Так как он включает в себя предусилитель фона MM. Il est par ailleurs possible de récupérer le signal en numérique puisque la machine intègre un convertisseur analogique numérique. Также можно в него подать сигнал цифровой, так как у него есть конвертер соответствующий. Passons maintenant à l'interfaçage du Magnitude 32 si la présentation veut bien suivre. Connexion perdue. D'accord, merci. Donc interfaçage du Magnitude 32 Сейчас мы говорим о Magnitude 32. pour les installations au cinéma de grande envergure. Это предназначено для топовых систем домашних кинотеатров. Donc schématiquement, on récupère les sorties du préampli au cinéma. Схематично мы берем сигнал с AV-процессора De 8 à 16 canaux. от 8 до 16 каналов. Et pour ce qui concerne les sorties, on va pouvoir attaquer des systèmes de 8 à 32 canaux. И мы можем подать сигнал от 8 до 32 каналов. Chacun de ces canaux de sortie peut être affecté à un caisson grave, à une voie de multiplication jusqu'à des enceintes 4 voies ou à une enceinte satellite. Можно назначить эти выходы для использования сабвуфером, либо с активной колонкой, либо для колонки окружающего звучания.
D'un point de vue connectique, on a 8 premières entrées-sorties qui sont disponibles au CR. 8 каналов в симметричном подключении. Au-delà, on va passer sur la connectique DD25. Если нужно больше каналов, то используем разъем DD25. Donc, dans l'exemple que nous avons illustré ici, На примере, который мы сейчас здесь видим, on a un système 20 canaux у нас 20-канальная система, constituée d'enceintes gauche-droite 3 voies, состоящая из трехполосных колонок фронтальных, de 8 subwoofers, 8 сабвуферов, 4 satellites 4 сателлитов et une centrale de voix. и двухполосного центрального канала. Il est également possible de piloter les magnitudes avec un automate via commande IP ou série. Automate, c'est type Также он может быть интегрирован в систему автоматизации типа Crestron AMX. C'est bon. Donc passons maintenant, maintenant que les appareils sont interfacés, on va plutôt s'intéresser directement à la mesure. Так как мы сейчас перейдем как раз к тому, как происходит измерение, Qui s'effectuera avec le micro 3D F9, qui est vraiment le signe distinctif de notre marque. которое осуществляется с помощью микрофона Тринов, который является отличительным таким образом нашей марки. Donc les 4 capsules sont calibrées individuellement et appairées. Каждая из этих капсул измерительных, она калибрована индивидуально и попарно. Et disposée selon une figure tétraédrique. И расположена имеет цифроигральную форму. Ce qui nous permet de localiser les enceintes dans la salle en 3 dimensions. То есть это позволяет нам вычислить точное расположение колонки в трехмерном виде. Point de vue branchement, le micro se connecte directement au processeur. Микрофон подключается непосредственно в процессор. Les trois produits de notre gamme Hi-Fi au cinéma ont des entrées XLR, donc analogique symétrique. 3 продукта наши имеют вход аналоговый XLR. Donc en sortie de l'appareil seront connectés les entrées de puissance. На выход подключается усилитель мощности. Le signal de test généré par la machine elle-même, Тестовый сигнал генерируется самим прибором, de manière à avoir un système de mesure complètement autonome. то есть что представляет из себя полностью автономную систему измерений. Donc, comme vous l'avez compris, c'est une technologie très sophistiquée. Как вы уже, наверное, поняли, эта технология очень сложная. Donc, ce serait légitime de votre part d'avoir quelques craintes quant à la difficulté de mise en œuvre. То есть и с вашей стороны, естественно, оправданные опасения, сложности, которые могут возникнуть при настройке. La suite de la présentation, c'est vraiment de vous présenter conceptuellement la méthode pour parvenir à un résultat optimal rapidement. Поэтому сейчас мы только о методике поговорим, которая позволит вам общее представление о ограничительном процессе. Avec notamment 4 temps clés dans la procédure de calibrage. Есть 4 основных пункта, которые говорим. La mesure, Измерение, le calcul des filtres, расчет фильтрации, une procédure itérative qui va consister à analyser, modifier, затем процесс анализа и модификации, puis éventuellement faire des ajustements finaux. и последний этап – это тонкая настройка. Concernant la mesure, il est possible de réaliser des mesures en multipoints dans la salle. Измерение системы позволяет делать замеры в нескольких точках. Il faut bien comprendre qu'il y a avant tout un point principal, un point de mesure principal, voilà. То есть сделать в основной точке прослушивания замера. Qui sera disposé à la position d'écoute centrale. То есть это надо учитывать, что будет в центральной точке, где будет основное место прослушивания, это будет как бы основная точка. C'est ce qu'on va appeler le point de référence et c'est lui qui sera utilisé pour l'alignement temporel du système. И это референсная точка, которая будет в дальнейшем использована для согласования временных характеристик системы. Les points de mesure secondaires, Вторичные точки, il peut y en avoir autant que vous. их может быть столько, сколько вы захотите. On
peut faire des mesures secondaires pour compléter l'analyse acoustique. Можно сделать дополнительные измерения, чтобы более полную картину акустического анализа получить. Donc pour avoir plus d'informations et mieux comprendre le comportement de la salle. То есть просто для того, чтобы иметь лучшее представление об особенностях помещения. Mais on peut également faire une sélection pertinente de points pour élargir la zone d'écoute. Но также это можно сделать для того, чтобы в дальнейшем настроить на более широкую зону прослушивания. Donc voilà comment ça se présente au niveau de l'interface. Вот как выглядит интерфейс. Donc il faut savoir que la mesure multipoint peut s'effectuer de manière séquentielle, donc point par point. Нужно иметь в виду, что многоточечные измерения могут быть сделаны последовательно, то есть в каждой точке одна за другой. Ou tous les points en même temps si on a plusieurs micros à notre disposition. И если есть много микрофонов, то они, например, могут быть одновременно. Ça n'a absolument aucune importance. И это никакого значения на результат не приносит. Oui, sur l'iPad, sur le PC. Он может быть интерфейсы для iPad и для компьютера. It's a VNC client. VNC client. That's why we can access the interface from our office to assist you in the installation. And you mentioned that there are possibility of using different few microphones simultaneously. But how to connect a couple of those microphones to the student? For instance, on the magnitude, you have 16 inputs. Ну, тут сейчас вопрос, был как бы два сразу вопроса. Значит, этот интерфейс, он существует и для планшетов, и для PC, для компьютеров. Второй вопрос был, как произвести многомикрофонные измерения, тогда как у самого этого микрофона у него 4 выхода, да, потому что у него 4 карты, но, скажем, для магнитных 32, у него есть 16 входов, одновременно можно 4 микрофона. Par rapport à votre placement du téléphone, il faut principalement faire usage de bon sens. По расположению микрофона нужно как бы, учитывать здравый смысл. C'est-à-dire qu'il est évident que prendre une mesure à côté d'un mur ne nous donnera pas des informations significatives qui vont nous aider à améliorer. Понятно, что измерения, снятые в непосредственной близости от стены, нам никакой полезной информации не даст. Donc selon la géométrie de la salle, la taille de la salle, on va élargir plus ou moins la zone dans laquelle on va positionner le microphone. Исходя из формы помещения и его размера, вы как бы должны сами определить точки, в которых можно снять измерения. Donc suite à la procédure de mesure, on va calculer les filtres. После того, как измерения сделаны, происходит расчет фильтра. C'est juste un bouton. Ça prend maximum 20 secondes pour les mesures les plus complexes. Это делается одним нажатием на кнопку и занимает порядка 20 секунд. Par rapport aux différentes mesures qui ont été effectuées, on a implémenté un système de pondération. И тогда, после этого, относительно этих всех измерений, которые сделаны, происходит среднее такое взвешивание результатов. C'est les chiffres qui sont indiqués dans les petits carrés bleus qui font И это отражается цифрами, которые там в голубых квадратах вы видите, 3, 1, 1. Une pondération importante pour un point va faire en sorte que ce point soit pris en compte de manière plus importante dans le calcul de filtre. Это не, я ошибся, это не взвешивание, а назначение важности этих измерений для дальнейших расчетов, да, приоритет. Кирилл, спроси, пожалуйста, там значение, по-моему, насколько я помню, будет от единицы до 99. Это в каком исчислении? La règle, c'est plus ou moins fractionnel. C'est-à-dire que là, on a 3, 4, 5. Donc, un point avec 1 aura une importance de 1 cinquième dans le calcul de la compensation. Условные могут быть, там, например, если общая там, бальная какая-то, там, 5-бальная система, то 1 это значит 1/5. То есть точку отчета он берет за верхнюю максимальную выставленную цифру, правильно? Да. Какую бы ты там ни задал. Donc, le calcul des filtres peut être effectué autant de fois qu'on le souhaite. Расчет фильтров может быть сделан неограниченное количество раз.
Les points, une fois en mémoire, donc, peuvent être modifiés au niveau de leur pondération ou exclus avec une pondération de 0. То есть эти параметры могут быть переназначены, их важность, либо вообще исключена потом расчет. Ce qui permet, en modifiant la pondération et en recalculant les filtres, de créer plusieurs presets pour différentes configurations de filtres. Что позволяет создать, соответственно, многочисленные пресеты для различных конфигураций прослушки. Vous voyez également sur la droite le petit point bleu REF. Синяя точка с надписью REF, vous видите там справа. Ce qui est également modifiable. Donc on peut changer le point de référence après calibrage. То есть можно потом изменить эту точку, референсную точку после калибрования. Pour calculer la luminosité à un point d'écoute différent. То есть чтобы настроить, сделать оптимальные настройки для другой точки. Donc l'étape suivante est la plus intéressante. Следующий этап, он более интересный. C'est l'étape qui va consister à confronter l'expérience auditive Он состоит в том, чтобы сопоставить то, что мы слышим, et la représentation graphique du comportement acoustique qui est lié à la mise à la distance. с графическим отображением этого на экране. L'idée c'est d'écouter attentivement avant et après correction. Идея состоит в том, чтобы внимательно слушать до и после, то, что результат до и после корректировки. Essayer d'identifier ce qu'il y a de mieux, ce qu'il y a de moins bien. Попытаться вычленить, что есть хорошего, что есть плохого. Confirmer dans les graphes avant et après correction que c'est bien l'information à laquelle on pense qui a été mesurée. Ну, пытаться понять, что это именно та информация, которую мы считаем найти ее на этом графике. D'un point de vue représentation graphique, on a fait en sorte d'implémenter un outil extrêmement puissant et qui permet de travailler rapidement. Наш процессор, который занимается графическим отображением, он очень мощный и позволяет очень быстро работать. На этом этапе. Chaque ensemble, on a 6 représentations. Для каждой колонки у нас 6 представлений, multipliées par une courbe avant correction, après correction et la réponse du filtre. И дополнены еще кривой до коррекции, после коррекции и характеристиками фильтра. Donc en prenant un exemple concret, imaginons un système de 10 enceintes et 10 points de mesure. Например, представьте систему, состоящую из 10 колонок и 10 точек измерения. On obtient donc 10 fois 10 fois 6 représentations fois 3 courbes, donc 1800 courbes. То есть мы можем получить в результате этого 1800 кривых по результату измерения. Juste en appuyant sur le bouton compute. Просто одним нажатием кнопки compute. Évidemment, l'intérêt n'est pas d'avoir 1800 courbes, c'est de pouvoir analyser précisément ce qui se passe en regardant les éléments pertinents. То есть, естественно, задача не является создание 1800 графиков, а задача проанализировать, иметь возможность полноту картины для принятия правильного решения. Donc, non seulement le système permet de générer une représentation exhaustive en termes de courbes, mais également des agencées de manière intelligente. Les visualiser de manière intelligente. То есть не только эта система позволяет таким интеллектуальным образом еще отобразить эти графики понятным образом. Commençons par la courbe d'amplitude. Это кривая амплитудной характеристики. Que tout le monde connaît puisqu'elle représente en réalité la réponse en fréquence du système en 5 plus pièces. Вы все с ней знакомы, это частотная амплитудная характеристика колонок и комнат. Donc c'est la réponse que vous obtiendrez en faisant une analyse au bruit rose en temps réel. То есть это анализ, который вы получаете в реальном времени, используя розовый шум. Dans cette représentation, nous voyons 3 onglets, point 1, point 2, point 3. Есть 3 таких окна, 3 закладки, пункт 1, пункт 2, 3 сверху. Donc nous regardons actuellement le premier point de mesure. То есть мы сейчас смотрим первую точку измерения. Точка 1 это первая точка измерения. Deux courbes superposées, l'enceinte gauche, l'enceinte droite, l'enceinte gauche en vert, l'enceinte droite en bleu.
правая колонка синяя, левая колонка зеленым, и происходит наложение этих характеристик одна на другую. Avant correction en haut et après correction en bas. И вы видите, что это до коррекции картинки сверху и после коррекции картинки снизу. Dans cette figure, il est intéressant de regarder la réponse avant correction pour voir les différences entre les deux haut-parleurs. То есть, что нам дает это? Мы видим разницу между двумя громкоговорителями. Ce qui nous donnera une bonne idée de la cohérence stéréophonique du système. И там мы видим такую стереофоничность этой системы. Notamment des grandes différences dans les plages de fréquences critiques. Nous en montrons clairement où est le problème. И если мы видим какие-то аномалии в критичном для прослушивания частотном диапазоне, понятно, что именно это проблема, с которой предстоит работать. Идея простая. Вот вы взяли два графика, да, левая, правую колонку. Во-первых, не проще ли померить шум сразу от двух колонок, да, если вы померите две колонки. И второй момент, вот вы нарисовали кривую, которая результирующая, а она подтверждена какими-то замерами, или это чисто теория? Что вот такое ЧХ будет в результате ваших фильтров? Прямом, то есть одной колонки, второй колонки. Во-первых, то есть некорректно сравнивать ЧХ от одной колонки от другой колонки без включения их одновременно, потому что они друг на друга тоже влияют. Non, le signal-test est envoyé successivement à chaque ensemble. Они последовательно Non, justement, si elles jouent ensemble, elles vont interférer l'une et l'autre. On ne pourra pas extraire quel signal vient de l'enceinte gauche et задача такая, чтобы разделить вот это вот максимально, как левая играет, как картина, которая нас создает помещение, и правая. Именно если они одновременно будут играть, как раз они будут влиять друг на друга, и непонятно, какая из колонок, какие добавляет, производит артефактное помещение. Поэтому это отдельно. Давай дальше. Но самое интересное, что есть в этом тренове. Второй Второй вопрос, а как они подтверждают кривую первую? То есть есть какой-то замер? А он потом объяснит тогда отдельно. Donc nous sommes dans la réponse en amplitude, parce que maintenant la réponse en amplitude directe commence à être vraiment une information pertinente. Это важнейшее измерение амплитуды прямого излучения. Dans ce cas de figure, nous sortons du cadre de mesure traditionnel où on prend l'intégralité du système en compte et on commence à travailler de manière analytique. Тут мы как раз выходим из зоны измерения общей и начинаем анализировать отдельные компоненты, из чего состоит. Sur cette courbe, contrairement à la précédente, on observe uniquement le champ direct de l'enceinte et les premières réflexions. Здесь, на этом графике, мы анализируем прямое излучение и первое отражение, которое возникает. Только их. On peut donc en déduire l'influence de la réverbération sur la réponse du système. И позволяет нам вычесть, не принимать в расчет реверберацию, которая возникает в помещении. La réponse impulsionnelle, Импульсный отклик, qui va nous donner la capacité de l'enceinte à reproduire des transitoires rapides et francs. то есть позволяет нам видеть, насколько хорошо система воспроизводит импульсные сигналы. Et qui va également nous renseigner sur les perturbations qu'apporte la salle dès lors qu'un enceinte émet un son dans cette direction et que le son se répand. Также это нам позволяет видеть, насколько колонка Donner une information sur la manière dont la pièce и позволяет нам видеть, насколько комната влияет на воспроизведение.
la réponse en phase. C'est extrêmement intéressant. Фазовая характеристика. Ouais, tu peux revenir en arrière. La réponse en phase nous donne des informations sur le comportement temporel des haut-parleurs. Фазовые характеристики позволяют нам смотреть, как колонка динамики согласована по времени. À savoir que quasiment tous les haut-parleurs sont incapables de produire toutes les fréquences en même temps. То есть нам важно понять, что все динамики излучают звук одновременно. C'est ce qu'on voit dans la courbe du dessus, on voit le décalage et le retard du son en fonction de la fréquence. Наверху мы видим разброс, который возникает, запаздывание, которое возникает на разных частотах, воспроизводимых разными динамиками. Corriger la réponse en phase, comme c'est le cas après correction, donc le graphe en bas. График внизу показывает, как коррекция положительно влияет на фазовые характеристики. Permet d'éliminer tous les phénomènes de masquage temporel. И позволяет избавиться от такого эффекта, как маскирование временных характеристик. Pardon. Justement, tout à l'heure, quelqu'un posait la question sur la phase linéaire. C'est justement la représentation qui est juste en bas. La phase minimale Mais la différence entre les deux, en fait, et la phase linéaire, c'est ce qui permet de voir sur la courbe ici qu'à partir, ici dans ce cas bien précis, à partir de 100 Hz, la phase est linéaire. Здесь видно, что как раз фаза является линейной, начиная от 100 Гц. Phase minimale, c'est différent encore, c'est assez compliqué. В общем, с этой минимальной фазой какая-то сложная история. En fait, c'est différents types de filtres qui vont perturber plus ou moins la réponse en phase. Это другая фильтрация используется для того, чтобы согласовать эти фильтры. Un filtre analogique traditionnel, ça va dépendre du filtre bien évidemment, va typiquement introduire une rotation de phase à la fréquence de coupure. То есть любой аналоговый фильтр, он вносит вращение фазы на частоте среза. Un filtre à phase minimale Фильтр с минимальной фазой va minimiser la rotation de phase à la fréquence de coupure. он минимизирует фазу в этот момент. Sans perturber ce qui se passe avant la réponse impulsionnelle du filtre. Не влияя на то, что происходит до того сигнала. Un filtre à phase linéaire Фильтр с линейной фазой ne va pas perturber la phase. он не изменяет фазу. Si vous voulez plus d'informations là-dessus, je vous invite à poser des questions à Arnaud Labouré. Если у вас в дальнейшем будут по этому вопросу возникать, вы можете к Арну Лаборье обратиться. Теоретически. Un parallèle. On a le même type de filtre dans les convertisseurs numériques analogiques. У нас похожего рода фильтры существует в цифроаналоговых преобразователях. Certains conditionnent les filtres en phase minimale et d'autres en phase minimale. И многие используют, некоторые конвертеры используют фильтр с минимальной фазой, а многие с линейной фазой. Du détail, on va. Une fois qu'on a analysé les courbes et éventuellement identifié ce qu'on entendait à l'oreille entre avant correction et après correction, После того, как мы прослушали, посмотрели все графики, которые у нас появились, и сравнили их с тем, что мы слышим, la machine offre une série d'outils qui permettent de modifier le comportement des filtres et les compensations acoustiques. у нас есть инструмент специальный, который позволяет модифицировать уже результат полученный. À commencer par l'un des plus puissants, à savoir les courbes cibles. И самым мощным инструментом является работа с целевой кривой. À savoir qu'on peut éditer une courbe cible pour chaque canal individuellement ou pour des groupes de canaux. Здесь можно создать целевую кривую для каждого канала в раздельности и для группы каналов. L'idée étant, après correction, d'obtenir ce gabarit au niveau de la réponse en fréquence du système. То есть задача, там можно создать такую форму кривой, которая нужна.
Si par exemple, avant correction, après correction, vous trouvez qu'il y a un manque de basse, Например, после коррекции выяснилось, что вам не хватает баса при субъективном прослушивании. localisé par exemple entre 50 et 80 Hz, На частоте от 50 до 80 Гц. il suffira d'éditer cette courbe et de recréer une bosse à cette fréquence. То есть вы просто вручную создаете поднятие в рамках этой частоты. В общем, эквализация. C'est beaucoup plus complexe que l'équalisation, puisque une fois la courbe cible éditée, on appuie sur le bouton orange qui est là. Это более сложный процесс, чем просто эквализация, потому что когда вы задаете вот этот параметр, там, поднимаете, потом нажимаете на оранжевую кнопку, Et l'intégralité de l'algorithme est recalculée entière. Elle est recalculée. и происходит перерасчет всего остального, что было там замерено, то есть все согласовывается, исходя из того, что вы изменили. C'est-à-dire qu'on va conformer la réponse en fréquence du système à ce gabarit sans perturber le comportement impulsionnel et la réponse. То есть в результате не страдает импульсный отклик и фазовые характеристики системы. То есть она пересчитывает все фильтры опять заново. Не носит искажение полноты. Да. Voilà, donc le processus itératif recommence. On a apporté une modification au système après correction. On réécoute, on refait la comparaison et on procède de la même manière. И то есть это такой, несколько итераций этого процесса есть. То есть вы замерили, внесли изменения, прослушали, внесли какие-то изменения, опять прослушали. То есть такое. Et éventuellement, on peut intervenir sur d'autres paramètres. И в ходе этого вы можете вмешиваться в другие параметры. Et notamment les paramètres d'optimisation. C'est vraiment le comportement global du système optimisant. То есть это вы можете также использовать параметры, которые, Du système optimisant. да, которые представляют процессор оптимайзера. Donc, nous avons pour commencer les limiteurs. Donc, То есть есть лимитер. donc si par exemple, avant correction, on voit un creux de 15 décibels à une certaine fréquence, avant correction, Если мы видим, скажем, до коррекции провал на 15 дБ на какой-то из частот, il serait vraiment déraisonnable de vouloir booster par 15 décibels afin d'obtenir une réponse linéaire. то есть будет иметь смысл просто сделать усиление на этой частоте на 15 дБ, чтобы выровнять просто с помощью процессора обычного. Puisque selon le système, on pourrait causer une distorsion supplémentaire. Потому что Selon le système, on pourrait induire sur une distorsion supplémentaire. Si on booste trop à certaines fréquences, après correction, on peut avoir plus de distorsion. то есть если мы там, скажем, переборщили с этим усилением, да, на 15 дБ, то потом измерения будут сделаны неправильными и возникнут искажения. Voire endommager le système. И может возникнуть так, что система повредится. C'est pourquoi par défaut, le boost maximum est limité à 6 décibels. И поэтому по умолчанию буст ограничен уровнем 6 дБ. C'est pourquoi dans la courbe après correction de tout à l'heure, Это поэтому на характеристике после коррекции, которые только что было видно, la réponse avant correction présentait des grosses chutes aux extrémités du spectre. после коррекции были спады такие на границе спектра. Qui ne sont pas complètement corrigés avec un boost maximum de 6 décibels. И они полностью не были исправлены. Можно было бы добавить там, но результатом это могло бы привести то, что потом повредило бы систему, скажем, там каких-то повышенных. То есть, грубо говоря, просто система должна иметь запас усиления по воспроизведению, точнее, на частоту, которую вы корректируете вверх. Ну, очень понятно. Нижние спады лучше вручную. Нижние спады лучше вручную вырезать просто. Évidemment, si le système le permet, on peut se permettre d'augmenter ce paramètre. Но если система позволяет, то, конечно, можно приподнять, но C'est justement l'objet de cette page. это вот как раз тема
странице. Nous avons également des paramètres qui vont directement influer sur la correction des premières réflexions. Также есть параметры, которые могут нам непосредственно влиять на первое отражение. Pour faire court, on peut simplement décider d'en corriger plus ou moins. И тоже там делать, влиять на них в меньшей или большей степени. Donc de la même manière que pour appliquer la courbe cible, on a un nouveau diffusion apply changes qui permet, une fois les paramètres choisis, de les appliquer et de relancer tout le texte. Выбрав этот параметр, вы опять нажимаете на кнопку «Применить», и система опять делает перерасчет. И после этого опять прослушиваем и сравниваем. J'ai oublié de préciser qu'après chaque modification du filtre, la réponse en fréquence après correction est mise à jour. Естественно, характеристика каждый раз обновляется. Вы видите ее уже с изменениями после того, как вы вносите изменения в нее. Sans quoi il est difficile de voir exactement ce qui est appliqué au système et le résultat qu'on a. Sans quoi il est difficile de Да, без этого бы было непонятно, что какой результат дали ваши изменения, которые вы делаете. То есть, когда пересчет идет на шифре, да, сложно решено опять? Нет, замеры делаются единожды. Это расчетная сложность, да? Она рассчитывает, исходя из данных, которые в нее. Объективно происходит Там нет вообще в конце. Ну, то есть, когда уже система там все посчитала, проверить-то можно будет реально? On a duré après ou pas? Просто там один процессор, который все это вычисляет и который делает в том числе и замеры звука. Вы не можете уже сделать замеры звука, применив все эти фильтры, одновременно сделать еще раз замер. Применением. Не, ну можно В дальнейшем можно произвести замер, вот эти характеристики, ее можно проверить с помощью других приборов. Это постоянно делается, когда они используют свои приборы в профессиональных инсталляциях, там, студиях звукозаписи и могут вас заверить, что эти кривые, они обычно совпадают там максимально. Они это в лаборатории делают, да? Они это делают и заказчики, которые используют приборы Тринов, там, скажем, в телевизионных студиях, мастеринг эффективных студиях, 500, да, то есть не первый. La réponse, on redéveloppe tout le processus. C'est pas comme si on prenait au fur et à mesure la nouvelle réponse et qu'on indiquait des quantités de tout. То есть каждый раз в расчет берется и первоначальные характеристики, которые вы замерили. Donc, comme je vous le disais en introduction, c'est vraiment pour vous présenter la méthode. On va pas rentrer vraiment dans les détails, ce sera le de formation. Детали даваться не будем, как я предупреждал, потому что это, так скажем, объект для тренинга такого обучающего. Juste pour vous expliquer, c'est cette procédure itérative qu'il est important d'avoir en tête. Нужно помнить, что есть вот эта последовательная система, то есть нужно вносить измерения, слушать, сравнивать с тем, что вы видите. Analyse des graphes, modification des filtres, et ainsi de suite. Et peu à peu, en peu d'itérations, on arrive à un résultat qu'on veut. И в результате этих итераций можно прийти к убедительному результату. À chaque itération, il est évidemment possible de sauvegarder un preset. А каждой из итераций можно сохранить пресеты, сравнивать в дальнейшем. Pour être sûr qu'on fait bonne route, éventuellement revenir en arrière. Ну, чтобы понять, что там пошли правильным путем, и чтобы в случае чего вернуться на какой-то этап назад.
Enfin, si besoin, mais c'est rare, il y a aussi des définitions manuelles pour affiner absolument. Ну, также существует опция, которая не часто используется, но все-таки есть возможность такой точной ручной настройки дополнительно. Empiriquement, on va l'être un appareil de mesure externe. Это можно сделать либо эмпирически, либо с помощью внешнего измерительного устройства, увидеть какие-то там не нравящиеся вам моменты, вручную исправить. Parmi ces outils, des filtres de type FIR qui sont apparus. Также среди этих инструментов это ручная регулировка фильтра, бесконечные импульсные характеристики. Конечные? Конечные. Ou des égaliseurs 31 bandes traditionnels. Или эквивалент 30 однополосной традиционной формы. Voilà pour cette première introduction. Спасибо за внимание.